Костер, финская свеча. Создай себя сам. Берем наше полено, и нам надо сделать вдоль нашего полена несколько пропилов. То есть вот берем по диагонали и начинаем пилить. Фу. Так, я думаю, хватит. И сейчас еще так и так распиливаю. Ну вот, собственно, распилили, сделали пиццу с нашего полена, да? Нужно разжечь. Я вот нашел бересты здесь, укладываем, поджигаем. Костер в формате свечи, то есть он очень удобен для разогрева пищи. Вот, чем больше вы сделаете прорези, соответственно, будет больше пламя направленное. Этот костер не предназначен для обогрева, так как он имеет направленное горение. Вот, собственно, но для приготовления пищи, для разогрева воды очень-очень такой хороший костер, который довольно долго горит. То есть вот этот костер, ну, то есть это бревно может гореть порядка 4-8 часов, смотря в собственности от диаметра и тому подобное. И прорези. Чем меньше прорези, тем будет медленнее гореть. Создай себя сам.